Всем привет, дорогие друзья, с вами снова Кенни. И сегодня я буду вам показывать очень интересный механизм в Майнкрафте. Это очередная серия наших обзоров механизмов. И давайте приступим. Сегодняшний наш механизм это автоматический камин. То есть мы можем нажать на рычаг, у нас все загорается. Нажимаем на 5, у нас все потухается. Опять нажмем на рычаг, загорается, потухается. Отлично. Теперь давайте такую же конструкцию построим. Для этого нам понадобится любой блок, redstone, рычаг, затем нам понадобится красный факел, раздатчик и липкий поршень. Плюс еще адский камень. Для начала мы роем вот такую вот ямку. В длиной 3 блока, в глубину 1 блок, шириной 2 блока. Затем здесь мы ставим липкий поршень и здесь мы ставим липкий поршень. Затем здесь мы размещаем 2 адских камня. И теперь сейчас я на поршне поставлю раздатчики. И перед раздатчиками я пока ставить ничего не буду. Отлично, теперь вот так вот все закрываем. Теперь здесь мы, то есть проводим вот так вот. И здесь мы ставим факел. И копаем один блок вниз. И здесь мы ставим факел. Здесь мы ставим кусочек редстоуна. Здесь мы ставим кусочек редстоуна. Затем в раздатчики мы запихиваем, ну, по стаку огненных шаров. Это как минимум. Чтобы все у нас поджигалось. И теперь мы все это закрываем дело. Теперь берем редстоун и проводим его вот так вот. Вот так вот его проводим. И наш механизм готов. Осталось только разместить рычаг. Рычаг у нас будет вот здесь. Ну, давайте проверим, как работает этот механизм. Нажимаем, у нас загорается, нажимаем, потухает. Давайте еще раз проверим. Загорается, нажимаем, потухает. Ну, я думаю, на этом все. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, присылайте комментарии. А если вам понравилось это видео, то обязательно подпишись и поставь лайк. Если не понравилось, жди новых видео. Ну и подписывайся еще раз. Ладно, всем удачи, всем пока.